Конечно, я берегу себя, мама. Но в иронии судьбы никто не гарантирован. В ночь с пятницы на субботу я вышла из дома без шапки, в шифоновой мини, в демисезонном пальтишке и в туфлях. Я вразима. И чтобы не заболеть, я выпила 2 бокала глинтвейна, мама, 2. Из такси вышла Венерой, так красиво ветром обдуваемой. Впечатляла кандидатов. Но чтобы не заболеть, мама, я выпила водки. Кружить начала. Ритмически. Поучаствовала в конкурсе мокрых майк, победила. На улице меня носили людям показывать. А все горло зимний Петербург с песнями Алисы Мон знакомила. Зубы застучали. Чтобы не заболеть, мама. Я же на барной стойке под софитами лежала. Мне мальчишки пупок текилой грели. Все профилактику от витаминоза делали. Заботливые. Лежу, трусов нет. Но думаю, домой пора. А то заболею. Как в воду глядела. Не убереглась я, мамка. Прихожу домой, кот в окно стучит. Думаю, не зверь же я, открою, поздороваюсь. Открыла, на нахуй, сквозняк. Все, финалити, баста, продула. Лежу теперь с Сисимону, кровать на спине ношу. Вкусы черной икры не чувствую.